Всем привет! Решил сегодня снять небольшое дополнение к ремонту рейки Opel Vectra B. Значит, в чем суть проблемы? Не текла у товарища нигде ничего, но стучало. Значит, стучало с правой стороны. Думали, в чем прикол. Значит, что мы решили? На правой запорной втулке стоит бронзовая втулка здесь в середине, где сальник. Вот с этой стороны, вот так. Вот. И, соответственно, здесь небольшой люфт. И все. И она уже начинает на кочках ту-ду-ду. Значит, что мы себе мозгуем? Мы вытянем, отдадим токарю, он нам немножко проточит, и вместо этой выточит или с перопласта, или с капролона втулочку с бортиком. Она подожмется так точно сальником, и все. И никуда не денется. Вот. Значит, я так думаю, что это дело нужно делать сразу, когда перебираешь рейку. Ну, хорошая мысля приходит опосля, как всегда. Вот. Так что вот таким делом мы решили заняться и попробовать. Думаю, что все у нас должно получиться. Размерчики я оставлю потом по итогу втулочки. Ну, я думаю, что я оставлю размерчик втулочки, которую у нас здесь выточим. А потом уже по этому размеру токарь сможет переделать саму эту запорную втулку. Ну, или как-то так. Ну, или нарисую и эту тогда уже, что он там проточит, измеряю и нарисую чертежик. Выложу тогда тоже. Вот, короче, все. Я отдаем токарю и точим. Так, значит, все мне выточили, проточили. Вот смотрите, на первый взгляд оно и не видно каких-либо изменений. Но, тем не менее, вот оно у нас в готовом этом. Вот. Ставим сальник и все, и можно ставить. Вот. Значит, вот такая вот втулочка. Это колечко вот отсюда. Вот. Вот такая вот втулочка у нас получилась. Это вместо той бронзовой. Вот мы и проточили, чтобы бортик был. И мы ее вставляем и поджимаем сальником. Вот так. И никуда она не денется. Но я выточил с капролона, не уверен. У меня капролон с молибденом. Не уверен, что оно годится. Я выточу все-таки с перопласта. Сделаю. Вот смотрите, как у нас красиво получилось. И так вот оно теперь у нас будет выглядеть. Новый сальничек. Сейчас осталось чуть-чуть, достаем рейку и будем менять. Не хочет. Да, тяги уже легенькие, конечно. Все. Пошло. Так, а теперь самое интересное.
Так, теперь нам надо достать стопорное кольцо. Так, теперь самое интересное. Надо достать стопорное кольцо и вытянуть эту запорную втулку сальником. И поставить ту, и все. Смотрите, как я обдурил судьбу. Загнул старую втулочку чуть-чуть. Вот. Покрутил руля, и оно вытолкнуло эту запорную втулку. А то так колыхался, нифига не получалось. Вот таким макаром. Сейчас это вытягиваем, ставим новую и кидаем ее назад.